Убежав от чайки, вышка решила, зачем мне такая огромная соседка, как чайка? Поселюсь-ка я в другом месте. Лучше я буду большой и буду самой главной. И вдруг она увидела муху, которая сидела на мясе, которая сушилась на вешалах и песенку пела. Как я сытно ем, какое вкусное мясо, ой, как вкусно, как мне хорошо, какое мясо. Никто не достанет меня, только прицелятся и ударят, а у меня уже нет. Тут ударят, а я уже далеко улечу. И мышка обрадовалась. Вот кто мне действительно нужен. И песню запела. Муха, муха, что ты делаешь? Муха, муха, ты наелась? Меня тоже угости. А муха увидела мышку и думает: ой, как все просто. Вот кто мне нужен. Это та самая хитрая мышка, про которую рассказывают всякие небылицы. Сейчас посмотрим, кто же из нас хитрее и умнее. Они поговорили и подружились. Мышка говорит: пойдем жить в норку ко мне. Муха летит сверху и смотрит, где пища лежит, где что лежит, и бьет сколько сможет и таскает в свой амбарчик. А мышка помогает. Вот так стали жить вместе. Наступила зима. Муха стала вялой, вялой, постоянно спала. И мышка решила поухаживать за подругой. Положила ее к себе под теплое одеяло. А вот к весне муха стала оживать и ожила. Надо же как-то свое здоровье поправить и на ноги встать. И она начала потихонечку делать запасы еды. Однажды мышка проснулась, мухи нет. Куда она пошла? Ну ладно, пусть походит. Когда муха прилетела, мышка попросила ее: принеси-ка из амбара еду, давай приготовим покушать. А муха говорит: нет, нет, я устала, сейчас спать буду. А мышка решила сама пойти в амбар. Зашла, а там ничего нет. Ни запасов, ни припасов. Мышка стала кричать, злиться, а мухи уже и след простыл. Она уже другие вешала, с мясом, с рыбой нашла, подальше от мышки. А мышка начала думать: как же мне наказать ее, эту муху? Перехитрила меня. Мышка знала, где летает муха, и решила она притвориться мертвой. Легла на спинку, ноги разбросала, язык высунула и лежит. Муху ждет. Муха, увидев такую картину, подлетает к мышке. Ой, мышка, подружка моя бедная, от голода, наверное, умерла, от голода. Даже язык высунула, о, бедняжка. Ну ладно, говорит, прости меня, мышка, я все равно должна попробовать твой язык. И села на язык. А в этот момент мышка закрыла рот, захлопнула. Таким образом она поймала хитрую и наглую муху. А муха умоляет: милая моя сестренка, меня не убивай, я больше так не буду делать. Мышка привязала ее к тальнику сырой зеленой веревкой,
А муха-то была жирная, толстый живот нарастила. Время-то шло, и постепенно муха худела. Живот худел-худел, и таким образом она смогла высвободиться и улететь. И на этот раз мышка осталась с носом. С тех пор начали мышка и муха друг друга побаиваться. Мышка боится муху, а муха боится мышку. И с тех пор у мухи живот зеленый стал из-за зеленой мокрой веревки.